Где я, там и наш кот Фуфи. Осеннее солнышко принимает воздушные ванны солнечные. Так, здесь у нас охота идет на пернатых. На голубят. На голубят. Вот уже дикий охотник. Охотник. Ах, Коломба такая. Такая ты Коломба. Вот все такие, как животные, любят солнце. Все любят солнышко. А вот коты, мне кажется, вдвойне. Так, тут уже 18+. Ну, хватит, мой зайчик, хватит тут меня тут вылизывать. Видите, что происходит? Вот такая любовь. Вот такая у нас любовь. Хочу сейчас почистить Карла Форстера, убрать вот эти вот палки. Когда покупала растения, мне привезли уже с интернет-магазина тогда, и они уже были пострижены. Вот я хочу от них избавиться. Под самый корешок подрежу, пускай они по весне пускают новые. Ну вот, собственно, вот так вот кустик у меня и получился. Стал, конечно, более рыхленьким, но я думаю, что ему это не повредит почистить сухоцвет этот. Вот здесь у меня еще на втором кусте, получается, тоже такой стоит жесткий. Тоже сейчас его уберу. Вот. Оно, конечно, придает жесткости, но мне не нравится, когда вот такие вот обрубки стоят. Пускай лучше трава будет чистая, без этих палок. Вот, собственно, до и после. Вот так вот выглядит кустик теперь. Более рыхленький, но я думаю, что ему здесь намного будет лучше в таком виде. Будет проветриваться лучше. Вот. И теперь выглядит действительно как злаковый куст. Такой красивенький. Выкопала я уже ямы для того, чтобы посадить потом своих Blue Arrow. Вот. По углам у меня будет одна и вторая композиция. Вот. И можно сказать, что на этот сезон, на этот год с этими клумбами у меня все. Вот. Сейчас подвязывала свои лавровишни, чтобы они правильно росли, в какую мне нужно сторону. Обрабатывала от мучнистой росы. Но не знаю, как быстро действует этот препарат. Но видно, как зеленеют листья. Вот здесь вот лучше видно. Прям салатовым. А здесь такой вот есть налет. Вот. Если что, то, наверное, еще буду обрабатывать. У меня есть еще в запасах препараты. Бахну еще раз. Потому что жалко, чтобы такое вот растение, салатовые листья должны быть, покрывался налетом. Еще, кстати, варигатный плющ я сюда втыкнула. Тоже можно увидеть, как пошли новые приросты. Хочу, чтобы он пустил свои плети вот так. У нас здесь ничего не растет. Калина забирает всю влагу из земли. Вот, только плющ один спасет. Убрали мы отсюда вазоны, отдали свекрам 3 вазона. Вот, теперь у меня здесь такая вот пустота. Вчера подгребала листья, опадают. Осталось на сегодня еще часть добрать. Хочу достричь. Вчера тоже подстригала кусты наши здесь. Видно, как вот здесь подстрижено, здесь нет. Нужно брать лестницу, не достаю просто-напросто. У нас здесь фонарь уличный на солнечной батарее. Всегда тут светит нам бесплатный свет. Вот. Падают листья от абрикоса на эту горку. Не знаю, что с ней делать. Выгребать из земли очень сложно. Вот. Еще у меня, кстати, есть вот такие вот кусты в вазонах. Тоже сегодня посажу их. Пускай растут в земле. У меня миссия на этот год — все из горшков садить в землю. Вот такой цикламин. Красавчик. Просто шикарный цвет. Вот. Цветы осени.
Ну вот, у меня высаженная клубника. Красивые. У нее розовые цветочки такие. А вон там два последних, два белых. На солнышке они у меня сейчас. Вот, это мне свекровь дала усами. Это моя клубника была. Здесь частично 3. Вот. Два у меня выпали. Я засадила, что мне свекровь давала усы. И вот здесь по краям у меня получается другого сорта. Вот, если уже в этот раз здесь ничего у меня не вырастет, все начнет погибать, ссыхать, то все, это мой последний шанс вырастить клубнику здесь в Италии. Все потом удалю и засажу цветами. Вот, последний шанс им здесь. И уже самая рыхлая земля, самое здесь влажно, и солнце, и всевозможные витамины добавлены. Если уже сейчас не будет расти, то уже все. Последний шанс клубники мне здесь вырастить в Италии. Ставила я горшочек с цикламином вот сюда. Не посажен, просто прикопан с горшочком. Когда уже на зимовку я его заберу домой. И когда по весне будут клумбы здесь переделываться немножко, вот, соответственно, доделываться, тогда я его уже посажу окончательно. Вот так он мне здесь дополняет мою клумбу осеннюю. Красавчик. Надеюсь, он у меня выживет. Потому что цикламены как-то здесь в Италии, если я ошибаюсь, поправьте меня, какая-то однолетняя культура. Покупают горшки, а потом покупают еще раз новые в следующем году. Вот. Вот среди вересков у меня он теперь и поселился. Смотрите, я решила посмотреть на корни этого растения. Смотрите, что я здесь обнаружила. Корни сами себя оплетают вокруг горшка. Видите как? Надо срочно его сажать. Смотрите, получается, что это растение пускало корни, им не было места, куда прорастать. И она, получается, сама оплела себя, создала новые отростки. То есть здесь с корнями, получается, видите? Я их просто обрезала и втыкну в землю. Если прирастется, то получится хороший посадочный материал. Смотрите, сколько корней. Вот. Сейчас я пробую посадить их. Если они, конечно, прирастут, вырастут, выживут, то будет, конечно, шикарно. Можно размножить бесплатно. Купила одно растение, можно размножить. Я здесь обрезала, убрала их, потому что они мешали. Видите, основной корень-то здесь. Вот. Ой, кошмар. Забавно получилось. Вот. Теперь у меня только посадочного материала. Сейчас я повтыкаю в горшки. Если она приживется, будет просто замечательно. Итак, получилось у меня 4 горшочка, и один я втыкнула в землю. И там один еще тоже маленький-маленький росточек тоже в землю втыкнула, немножко подрезала им верхушки. Но интересно, если вырастет, то, конечно, готов посадочный материал. 4 и 5 полноценных хороших корня. Вот, интересно, от одного маточника получилось. Вот, будем наблюдать. Интересно, как оно будет себя вести. Если приживется, будет очень-очень здорово. Собственно говоря, все очистила я от сорняков. Теперь чистенько. Вот, пока у нас не стемнело, хочу компостом все засыпать. Огород пролить фитоспорином. У меня есть фитоспорин. Вот, в Беларусь привозила. Обработаю фитоспорином, все оставлю на ночь. А с утреца засыплю все листьями. Добавлю еще компост. Компост, говорю, навоз. У меня есть в гранулах тоже. Фитоспорином его пролью вместе с компостом от всяких вредителей. Потом листву все перекопаю. И можно будет сажать лук и салат. Планирую где-то в этот раз салат посадить возле дорожки, потому что зимой, если будут дожди, не хочется туда в болото лазить, срывать. Возле дорожки сразу будет удобно его срезать, кушать потом. Вот. Лук тоже, наверное, рядом посажу. Здесь больше солнышко, там видно как тень от дома. У нас солнце зимой низко,
садиться. Ну, конечно, фацелия так хорошенько подросла. Вот, после дождя поднялась, и думаю, не поднимется. Однако поднялась. Вот. Пока не стемнело, продолжу работать. Так, разбросала компост. Видите, какая черная земля стала. Взяла теперь гранулированный навоз конский и от коровы, короче. Вот. Сейчас тоже разбросаю все и пойду за фитоспорином. Все, обработала я сад. Вот у меня такой вот распылитель покупали на Amazon Spirit Jackson. Вот так он распыляет. Все, закончилось. Все, уже тут воздух один пошел. Все, распылила я, значит, на огород, на сад мне хватило фитоспорина. Вот такая темная земля. Пускай сохнет. Завтра утречком буду добавлять еще листьев, насобираю и буду перекапывать. Все, оставим это все на зиму. Пускай все перегнивает. Фуфи тут по пятам со мной ходит. Не скучно ему зато. Дружок, пирожок. Взяла теперь на огороде. Сейчас засыплю все это листвой. Немножко еще удобрений комплексных добавлю. И все перекопаю. Засыпала листьями. Вот такой у меня получился пирог. Теперь осталось все это перекопать мне на штык-лопату, может и больше. И все, можно теперь сажать и салат, лук. Вот. Будет заправлена земля, наконец-таки, потому что здесь, конечно, огород вообще бедный, бедный, бедный. Не удабривался он многие-многие годы. Поэтому нужно начинать. Фацелия моя вся зелена, прекрасно. Удобряю тот участок. Вот, сидератами засеяла. А здесь буду пробовать вот такой вот метод. Все, теперь копаю. Все, перекопала, теперь разравниваю. Посадила я уже, значит, салат. Сажаю уже третий рядок с таким луком, сивком. Вот, высаживаю все в рядок, потому что если буду собирать потом зелень для салата, то чтобы с дорожки не идти вглубь огорода, потому что будет зима, будет глинистая почва тяжелая, завязну. Лучше возле дорожки все срывать, будет близко и удобно. Использую такую палку длинную, чтобы ровненько вот так вот рядок выложить, и было все красиво. Все, осталось последний рядок, и на этом все. Ну что, пришло время готовиться к отопительному сезону. И у нас вот с прошлого отопительного сезона осталась гора золы. Нужно все почистить, помыть мне потом зеркало. Зеркало стекло. Вот. Будем проверять трубы. В общем, как работает камин. Нужно будет запускать уже камин, прогревать, проверять его. Вот. Столько золы здесь много, что все это пойдет мне потом на огород. Это все золото. Куча минералов здесь, витаминов для растений. Что ни 1 грамм золы зря не пропадет. Сейчас все буду тут чистить. Ну вот, собственно, друзья, почистила я от золы. У меня вышло 2 10-литровых ведра полных. То есть 20 литров здесь золы было. Так, сейчас нужно почистить мне вот это стекло. Оно жароустойчивое, нужно специальное средство, поэтому сейчас буду чистить. Все, стекло чистое, насколько я смогла вычистить. Вот, сейчас все просматривается в камине, но это ненадолго, будем топить. Уже холодает немного, вот, так что заполнится. Вот, все, чистенько, готов камин к сезону. Все, от листьев много листьев собрала. Уже завтра буду садить эти 2 растения.
Вот, добралась уже до самых я рощи. Начал прочищать вон там. Очень много всяких сорняков там. Просто есть одно растение, которое сейчас вам покажу. Захватывает территории, если их не удалять. Похоже на лист лилии, но это не совсем лилия. Вот. Если так вот вырвать, видите, обрывается только лист. Нужно добраться до корней. Вот. Осталось мне здесь тоже прочистить листья. И все. Пролью 2 лавровых листа. И на этом на сегодня все. Завтра продолжу. Уже буду копаться дальше. Всем доброе утро. У нас 9 утра, воскресенье. Фабия спит. А я тут кашеварю. Хочу кексы сделать. Намешала тесто. Вот, сейчас готовлю формочку. Чтобы на завтрак что-нибудь нам перекусить. А то ничего уже дома нет. Из сладенького. Смазала формочки. Рецепт очень простой. Я готовила на канале, показывала видео, вставлю вам рецепт, ссылку на рецепт, как я их готовила. Сейчас покажу вам результат вот этого теста в готовом виде. Так как наш кот Фуфи не захотел спать в этой корзинке, я сделала вот такую композицию. Пока что временная, конечно же. Вот такой собрала набор. Хризантема, цикламин и вот этот цветочек новенький. Пока они так, чисто в подвесном состоянии, но потом я их, конечно, все рассажу всех. Вот бабочку здесь прицепила. Вот такой вот у меня наборчик получился. Хоть у нас сегодня и воскресенье холодная погода, но все равно я что-то хочу по саду поделать. Выкопала свою армерию. Хочу ее немножко рассадить, потому что можно заметить, у нее образовалось много деток. Она начинает вылазить из земли. Я хочу их рассадить. Вот. Можно увидеть, их тут много скопилось. И также я черенковала седум. Седумы очень легко черенкуются. Вот такую палочку посадила, она начала у меня прорастать. Поэтому я хочу посадить в отдельный горшок. Приготовила вот землю. Сейчас буду фасовать. У меня после покупок всяких растений очень много таких собралось вазочек. Поэтому буду вот такие рассаживать. Сейчас вам покажу, как я ее разделю. Вот таким вот образом я ее разделила, чтобы у каждого был корень. Вот такую красотку. Вот, разделила на 3 части. У каждого есть свой корень. Рассажу ее в отдельную емкость. Таким образом я ее поделю, потому что высаживала я семена под зиму. Всего лишь там 5 семян. Если они не взойдут, то армерии у меня не будет. Ну, вот таким вот образом у меня получилось размножить армерию. Классно, что я ее смогла размножить. Теперь самое главное, чтобы она приросла, хорошо росла. Почему не высаживаю сразу в грунт? Потому что по весне буду высаживать и буду формировать там дополнение к своей альпийской горке, переделать, возможно, и в клумбу подсажу. В общем, пускай она сейчас в горшке приживется. Вот, а по весне я ее посажу, потому что в любом случае сейчас она уже расти не будет, корневая на зиму. Вот сюда посадила седум. Надо только не забыть подписать. И все это у меня пойдет в гараж на зимовку.